Согласно приказу директора Ачинского монтажного управления, я в настоящее время нахожусь в прорабке участка МПС-10 грандиозного проекта «Восточная Сибирь. Тихий океан». Фильм снимается для родных и близких и друзей, поэтому никакой критики не принимается. Я прошел Сибирь в лаптях обуты. Слушал песни старых чабанов. Надвигались сумерки ночные. Ветер дул с каспийских берегов. И вошла, как в несказанной сказке. Ты ушла, не вспомнив обо мне. Я остался тосковать с гитарой, потому что ты ушла с другим. Я остался тосковать с гитарой, потому что ты ушла с другим. Печалиться не надо, когда розы начинают цвет. Эти розы с молодого сада никому теперь не приподнять. Эх, приморили, суки, приморили. Отобрали волюшку мою. Ой. Золотые кудри посидели. Знать, у края пропасти стою. Золотые кудри посидели. Знать, у края пропасти стою. Как в день последней встречи. Луна и звезды стали вдруг бледнее. В глазах поплыл зеленый пьяный вечер. Качаясь на верхушках тополей. И будто бы и не было разлуки. Цвела сирень, а в небе звездопад.
плечах твои родные руки. Как много лет, как много лет назад. И на плечах твои родные руки. Как много лет, как много лет назад. Две судьбы, две слезы, две снежинки, две мечты. На ресницы нам упали с бесприютной высоты. Две судьбы, две звезды, две разлуки, две беды. Слишком долго к нам летели и сгорели до золы.
твоя. Медные трубы поют о своем. Нужен, не нужен, и любит ли он. Сердце не колет, кровь не вода. Завтра, возможно, скажу тебе да. Выстрелом сердца разбудишь меня. Вас нет, да. И вопросов нету. Знаете, какой нет человека, нет забот. Да, нет человека, нет проблем. Это всегда так. Если мы не сделаем, весь пляж проем. Миша, ну что ты по жилью-то говори, что ты хотел сказать? Отличное жилье. Это в зоне лучше. Миша, здесь решеток нету, не хочу решетки ставить. Да, конечно. Да. Так, а в этой комнате сколько нар? 14. Как вы говорите, 14 шконок, да? Шконок, как? А что это? Что нары, что шконки. Ну, в общем-то, вот такие условия проживания. В тюрьме хоть сетки гибкие, а здесь доски. Вы зайдите в соседнюю, где я там. Зайдите вижу. Вот в соседнюю, во вторую комнату. Итак, и что там? А там народу, там три ряда журналист стоят. Сейчас пойду зайду. Там хорошо. Человек 20 живет. Да
там побольше, наверное. 25. Ну да, там побольше. Сколько считали? 25. 25 человек. Такая же комната, 25 человек живет. А чьи там тоже наши, что ли? Нет, там не наши. Ну вот не наши пусть живут хоть 45, а нас тут достаточно. Нас 14 хватит. Нас хватит 14. Миша, ну ты закончил свое выступление. Холодильник надо. Так, холодильник надо. Что еще надо? Что еще надо? Чтоб прорабки сало не брали. Чтоб потеря сало не ели, да? Еще будут просьбы, пожелания. Печку надо, хотя бы одну на всю толпу. Кастрюльки. Вот эту четырехкомфорочную хорошую. Ну, допустим, в общагу поставили. Кухарку. Вот общагу выделили чисто для свэма. Выбирайте, поставили вам или печку, или просто кухарку. Кухарку на твоих. Пока ты отдыхаешь, тоже работаешь. А люди все роптали и роптали. А люди справедливости хотят. Мы в очереди первыми стояли. А те, кто сзади нас, уже едят. Им объяснили, чтобы не ругаться. Мы просим вас, уйдите, дорогие, тех, кто едят. Ведь это иностранцы, а вы, прошу прощения, кто такие? Но люди все роптали и роптали. Но люди справедливости хотят. Говорят, ну как же так, ну ёлки-палки, мы в очереди, мы первыми стояли, а те, кто сзади нас, уже едят. Им снова объяснил администратор, я вас прошу, уйдите, дорогие, те, кто едят, ведь это ж делегаты, а вы, прошу прощения, кто такие? Но люди все роптали и роптали. Но люди справедливости хотят. И говорят, ну как же так, ну ёлка, ну в конце концов, ну раз такой, ну сколько можно, а? Ведь мы в очереди, мы первыми стояли. А где ты сзади нас выведет? На дворе совсем уже темно. Как самовар, так и пристрасть наша смеется хитро месяц нам в окно. Маша чай мне наливает, обзор ее так много обещает. У самовара я и моя Маша прикуску чай пить будем до утра. Thank you.
чай мне наливает, а взор ее так много обещает. У самовара я и моя Маша, прикуску чай пить будем до утра.
красавица зима. Пушистый снег ложится снова на дома. И этот белый снег напомнил мне о том, о тех далеких днях, что были мы вдвоем. Я вспоминаю этот вечер, этот снег. Я вспоминаю твой веселый звонкий смех. Я вспоминаю ясную нежность твоих глаз. О, сколько подал я, чтоб с ними быть сейчас. И в той далекой, самой дальней стороне, о, как я счастлив был с тобой наедине. А вот теперь лишь теперь снег кружит, и мое сердце в одиночестве грустит. Как мне дороги они. И каждый год, когда приходит к нам зима, я вспоминаю о тебе, любовь моя. Я вспоминаю этот вечер, этот снег. Я вспоминаю твой веселый звонкий смех. Я вспоминаю ясную нежность твоих глаз. О, сколько подал я, чтоб с ними быть сейчас. И в той далекой, самой дальней стороне, о, как я счастлив был с тобой наедине. И вот теперь лишь белый снег кружит, и мое сердце в одиночестве грустит. Ha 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 ha